Сегодня у нас на повестке дня тир-лист, или же кому как понятнее, топ-11 сильнейших высокоранговых дьяволов в черном клевере. Разберем сегодня всех, от самых слабых к сильнейшим. Хотя о некоторых вы наверняка даже и не слышали, но от этого будет только интереснее. Ну а также напоминаю, что прочитать свою любимую манхву манхуа вы сможете на remanga.org. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Для начала уточню, что в этот топ не входит дьявольская массовка из ниши черни, которая покинула преисподнюю в королевстве Пик. Также из топа были исключены дьяволы среднего ранга Нахта, поскольку сегодня у нас разговор будет только о высокоранговых и только о тех, которые были показаны в манге Черный Клевер. И первое место с конца, а именно 11-е, занимает высокоранговый дьявол Загрет. Думаю, все читатели данной манги помнят его, так как он по сути первый антагонист тайтла, который пудрил всем мозги более 200 глав. Загрет — это первый и единственный дьявол, который в подробностях рассказал нам о этапах создания гримуара с пятилистным клевером, а нужен он был ему для того, чтобы в полной мере раскрыть его безумную магию слов. И безумной эту магию делает то, что благодаря ей можно было сделать почти все, что угодно. От изменения свойств пространства, создания каких-либо предметов, оружия или артефактов, и даже подражания какому-нибудь типу магии. Собственно так, ему и удалось обмануть главаря эльфов Лихта, заставившего его подумать, что примененная магия света была знаком предательства со стороны первого короля магов Люмьера. Магия дьявола Загрета действительно впечатляющая, однако она ограничивалась неспособностью влияния на чью-либо жизнь, хотя в этом топе есть дьявол, способный уничтожить саму жизнь и даже манипулировать ей в собственных целях. Так что Загрет занимает почетное последнее место, но среди сильнейших. Далее у нас подлежит обсуждению сразу два места, 10-е и 9-е. И вы, наверное, уже поняли, о ком сейчас будет идти речь: Наамах и Лилит. По большому счету, хоть они и имеют два разных типа магии, однако их возможности и сила в большей мере сопоставимы. Но так как это топ, то нужно кого-то все же поставить ниже. И 10-е место займет Наамах, дьявол адского пламени, поскольку во время их неистовой атаки только Наамаха Нахту удалось контратаковать. Это говорит, что его концентрация на сражении была меньше, чем у Лилит, а значит, из-за этой оплошности он и займет худшее место, нежели его подружка. К тому же первого Аста уничтожил именно его, так что как бы место Наамаха не было притянуто за уши, но это единственное их различие. О силе Лилит и Наамаха говорить много не нужно, ибо оба они обладают просто невероятной мощью, магией адского пламени и адского льда, которая способна сжечь и заморозить все на свете, даже магию противника, что было продемонстрировано в сражении против Нахта, когда Наамах поджег дьявольский доспех вице-капитана, отчетливым свойством которого является огромная устойчивость к вражеским атакам. Да что уж там говорить, их магия была настолько сильна, что она не исчезла, даже когда Лилит и Наамах были запечатаны в мире теней Нахта Фауста. Но им удалось уничтожить даже нечто столь абстрактное, как мир теней. Но еще у Лилит с Наамахом есть особая форма слияния, которая приумножает их мощь двух высших дьяволов в несколько раз. Вот только они все равно занимают 10-е и 9-е место, поскольку Лилит с Наамахом знают свой предел возможностей и никогда не пойдут против более могущественных дьяволов с нижних уровней преисподней. На 8-м месте этого топа у нас располагается Адрамелех, высокоранговый дьявол, вышедший из 2-го уровня преисподней, и уже только поэтому он является сильнее Лилит с Наамахом. Однако до момента 368 главы Черного Клевера его сила так и не была раскрыта от слова совсем. Известно лишь то, что когда Юна разбирался с дьявольской активностью, Адрамелех смог без каких-либо препятствий или же повреждений покинуть поле боя, когда остальные дьяволы просто рассыпались в прах. К тому же этот дьявол лично сотрудничает с Люциусом, а это хоть что-то должно говорить о его силе. И вполне вероятно, что с раскрытием силы Адрамелеха он бы занял другое, более
более почетное место, но это мы увидим только в будущем. Погружаясь глубже в преисподнюю, нас встречает 7-е место – высший дьявол Баал. Первый высокоранговый дьявол, который был слит с человеком Дамнатио Кира, ставшим первым паладином, созданным Люциусом Загратисом. Известно, что этот дьявол обладает незримой атмосферной магией, и именно с помощью этой силы был полностью разгромлен аномальный отряд черных быков. Из демонологии еще известно, что Баал также еще считается кузнецом демонического оружия, и в манге даже было показано, как Дамнатио создал меч, которого ранее не было показано в манге. Но более подробно эта тема не была раскрыта, так что пока только 7-е место. На 6-м месте у нас новая владелица титула одного из 3 правителей преисподней – Мегикула. Хоть она и смогла заполучить этот титул, но это только после того, как его покинул дьявол Астарот. Вот только факт того, что она единственная смогла занять его место, уже невероятен. Мегикула считается матерью всех проклятий. По сути, она как Загрет может манипулировать окружающими, однако ей подвластно не только это, но и манипуляция человеческими жизнями. Магия проклятий дьявола Мегикулы поистине устрашающая, ведь с помощью нее она может как разрушать все, на что будет наложено проклятие, так и еще может наделить своего союзника проклятием вечного бессмертия. Да что уж там, она даже без передачи человеку дьявольского сердца, как это сделал Вельзевул, может благодаря проклятию сделать из него дьявола. Но хоть ее сила безгранична в возможности различного применения, однако я все еще считаю, что она никак не способна тягаться с истинной тройкой верховных дьяволов, поэтому выше нее я никак не могу поставить Мегикулу. Пятерку этого топа у нас открывает один из правителей преисподней, верховный дьявол Вельзевул. Данный дьявол обладает сильнейшей пространственной магией во вселенной Черного Клевера. Атаки пространственными разрывами способны уничтожить любого оппонента из вышеперечисленного списка. К тому же Вельзевул способен создавать исключительное пространство, где мана подчиняется только ему одному. Однако он бессилен против противников, любимых маной, таких как Юна Гринбериал или же следующих оппонентов этого топа. Также после того, как темная триада была разбита, 4-й Загратис не стал забирать себе этого верховного дьявола. Вместо этого он передал Вельзевула сестре Лили, что, думаю, отчетливо говорит о его силе в этом топе. На 4-м месте у нас поселился никто иной, как высший дьявол Люцифугус. Дьявол, который поддерживает Великую Троицу. Люцифугус — это единственный дьявол, не ставший заключать контракт с человеком, в отличие от Вельзевула и Люцифера. К тому же он единственный, кто явился в этот мир со своей полной невероятной мощью, несмотря на то, что его сила должна быть подавлена из-за ритуала призыва. Этот дьявол также один из тех, кто вынашивает свой тайный план и был замечен с воздействием на Сукихира и в целом на весь клан Ями. Одно только то, что его магия тьмы способна поглощать магию окружающих как антимагия и обладать силой притяжения как магия гравитации, уже способна потягаться в тройке правителей преисподней. И в общем я удивлен, что именно не он занял его вместо Мегикулы. Даю почти 100%, что в итоге его влияние на дальнейшее повествование будет весомее, нежели Адрамелиха. К тому же стоит брать во внимание, что Люцифугус скорее всего единственный, кто смог хотя бы частично избавиться от влияния Люциуса, но он все еще будет не в силах справиться со следующими претендентами. Ну и 3-е почетное место у нас занимает дьявол времени Астарот. Вовсе не трудно оценить, насколько велика его сила, поскольку по одному только его щелчку он может остановить время для абсолютно любого объекта в этом мире. Его магия способна красть время у других, так и отнимать его течение, тем самым сводя на нет любое влияние вражеской магии или сильного проклятия. Вот только он не в силах противостоять следующим претендентам. 2-е же место занимает Люцифера, верховный дьявол гравитации. Многие, исходя из наблюдения арки Пикового Королевства, могут со мной не согласиться, и наверняка некоторые поставили бы его на более низкие места. Но я так не считаю. Более подробно о его силе я говорил в ролике с разбором величайшего антагониста Черного Клевера, так что кто его еще не смотрел, советую это сделать. Материал действительно стоящий. Если вкратце про силу Люцифера, то по словам многих персонажей ЧК, появление даже части силы этого дьявола в верхнем мире может стать концом всего человечества. К тому же гравитация способна влиять даже на поток времени, что делает Астарота уже не таким сильным противником по сравнению с Люцифера. И в подтверждение этого стоит всего-то обратить внимание на слова и действия
действия главного антагониста всего тайтла, ибо Люциус, обладая силой Верховного Дьявола Времени, второго по силе в этом топе, не стал тягаться с Люцифера в его полной форме, говоря, что даже половина его магии гравитации все еще остается самой могущественной силой в этом мире. Так что кто бы что ни говорил о его слабости или о чем-нибудь подобном, лично я доверяю словам и действиям главного антагониста, и поэтому я считаю, что Люцифера сильнейший из всей троицы правителей преисподней. Ну и думаю, к концу этого топа все уже догадались, кто занимает его первое место. Это Либия, дьявол антимагии. О том, что он является высокоранговым дьяволом, у меня даже был отдельный ролик, так что я упущу эти рассуждения. Ни для кого, наверное, не секрет, что имея антимагию, это уже сметает всех предыдущих оппонентов этого топа, поскольку что люди, что дьяволы, все они полагаются на магию, которая в противостоянии при любых раскладах проиграет антимагии. И даже если положиться на физу, то антимагия здесь также не отстает, ибо было не раз замечено, что сила дьявола Либия воздействует и на физические объекты. Так что Либия без сомнений сильнейший из высокоранговых дьяволов. И если кто-нибудь не согласен с этим тир-листом, тогда пишите свой топ в комментариях под этим роликом. Ну и также не забывайте, что прочитать свою любимую мангу и не только вы сможете на remanga.org. А на этом ролик подходит к концу. Пишите свои мысли по поводу этого ролика, выскажите свое мнение, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующие ролики. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью, а также не забываем про колокольчик, ведь последнее время не всем приходит уведомления. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока.